кстати, дальше я не поеду, там уже закрытая территория. Вот. Так что надо ехать обратно. Поэтому там я еще не был, прокатимся туда. Аж на трассу я не поеду, потому что там пост, а у меня проблемы с документами. Вот такая вот фигня. Едем обратно. Хорошая погода все равно. Приятная. Ой, черт, ну ее нахер. Дороги, блин, вообще, капздец. Скажу честно, ходовка на этом мотоцикле уже подустала, поэтому вот скоро планируется перекраска мотоцикла, и вот это будет все как бы ремонтироваться. Вилку буду перебирать, также амортизаторы, скорее всего. Вот. Вообще, как сказал мой один знакомый, поставить амортизаторы с Явы. Ну, я явовские не хочу, я хочу сток, родные. Но он сказал, типа, желательно поставить вилку с Явы, амортизаторы с Явы, короче, колеса с Явы, а потом, короче, вообще сказал, а юпитерский мотор подойдет на Яву? Тот человек тоже. Явист просто. Я сказал, что не подойдет. Но я думаю, это всем известно. Моторы-то разные. Ой, куда я забрел. Моторы-то разные. Надо проверить, колеса целые, а то здесь всякий хлам разбросанный. Целые, ну грязные. Ну не беда. У меня есть новые амортизаторы, подаренные мне моим другом. Вот. Но там нужны сайлентблоки. Возможно, потом, когда я его покрашу, я поставлю эти амортизаторы. Кстати, видео на канале есть про них.
Там вот что-то копают, пески. Это уже Адыгея. Ох, shit, motherfucker. Кто знает, что за знак, пишите в комментариях. Как по мне, этот знак значит парковка кораблей запрещена. Если присмотреться, но вам, наверное, видно не будет, на той стороне есть такой же знак. Вон там он стоит. Сейчас я подъеду ближе, покажу вам этот знак вблизи. Вот такой вот знак, якорь перечеркнутый. То есть, если вы подъедете на своем, подплывете на своем корабле сюда, припаркуетесь, бросите якорь, эвакуатор приедет, заберет ваш кораблик на штрафстоянку. Вот такие вот дела. Сейчас мне опять предстоит удирать от бешеных собак, поэтому я не знаю, что сейчас будет. Ну, мои следы остались здесь еще. А мне казалось, что я там ехал.
Короче, зараза меня укусила за ногу. Вернее, не за ногу, а за кроссовок. Вообще. Ну, нормально все. В общем, вот такой вот продубас. Ну все, всем спасибо, всем пока. Пишите свое мнение насчет фильтра. Всем удачи.